Готовим смачные бургеры. Дорогие друзья, всех приветствую, всем ассаламу алейкум. Вы на канале Шеф Готовит, с вами я, Мухаммад Муртузалиев. Сегодня у меня отличное настроение, потому что в день съемок у меня всегда шикарное настроение, иначе с плохим настроением к вам я никогда не вышел бы на связь. Сегодня мы с вами будем готовить бургер. Не в том формате, как вы обычно привыкли видеть, там, или же готовить, или же кушать. Нет, мы сегодня приготовим чуть-чуть по-своему. Будет интересно. Желаю вам приятного просмотра. Итак, немного о сегодняшнем блюде. Готовим бургер. Я знаю, что сейчас впереди майские выезды на природу. Знаю, что вы будете все готовить ваши любимые стейки на природе, шашлыки и бургеры. Это вот топ майских блюд на выезды, на природе. И вообще впереди лето. Вы будете это все готовить, кушать. А как это приготовить, вы, конечно, будете смотреть у фудблогеров. В данном случае, вот сегодня я вам покажу очень простой, очень интересный, необычный рецепт бургера. Для этого я взял вот такие вот замечательные говяжьи ребра. Они вот прям вот такие крутые у меня. Мы будем их готовить в афганском казане. То есть они у нас будут томленые. Правильно? Правильно. Что-то вроде бургера с рваной говядиной, но чуть по-своему. Рецепт максимально будет простой. Он будет в формате, знаете, какого? Я мог взять, приготовить соус сам для бургера. Там, я мог взять, приготовить булочки сам, но вы этого делать не будете, я знаю. Вы зайдете в магазин, супермаркет, купите булочки, купите соусы, мясо, все. Возьмете там свой афганский казан, если он у вас есть, выйдете на природу. Поэтому мучить вас рецептами булочек, там, показывать, как готовить тесто, я сегодня не буду. Тем более я больше чем уверен, что моя аудитория знает, что для меня приготовить булочки, сделать тесто вообще труда не составит. Но сегодня у нас все максимально просто и максимально будет вкусно. Удаляем пленку с наших ребрышек. Меня недавно в комментариях в Инстаграме спросил подписчик: Мухаммад, подскажи, как выбрать хорошее мясо. В данном случае там ролик был про шашлык из баранины. На что я ему ответил, что, я понимаю, человек не повар, не кулинар. Опыта, раз задал такой вопрос, значит, опыта не имеет в выборе продуктов. И на что я ему посоветовал завести хорошие доверительные отношения с одним мясником. И тогда уж точно у него будет хорошее мясо и вкусный шашлык. В прошлом выпуске мы с вами готовили шашлыки из баранины по узбекскому рецепту. Я там задавал вопрос вам, что можно сделать с жиром. Баранья ножка была довольно-таки такая курдючная, жирная у нас. Много было жира бараньего. И я его обрезал, чтобы шашлык не слишком такой жирный получился. И задал вам вопрос, что можно сделать с этим жиром. Многие из вас написали добавить в люля. Это самый верный способ, что можно было придумать с этим жиром. И мне стало, честно сказать, очень приятно, потому что моя аудитория шарит в этой теме. Вот. Мясо не остается у нас, чисто пленку убираем.
Цып-цып-цып-цып-цып. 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 Куры такие глупые. Столько еще всего есть им дать. Одну дал, одна курица взяла, убежала, и все другие за ней бегают. Когда здесь столько всего есть. Вот сейчас они только догадались, спустя минут 5. На, цып-цып-цып. Оп. Так, что у нас по специям? По специям у нас то же самое, что и у вас будет с собой на природе. Соль, перец. В принципе, к говядине можете добавить что-нибудь на свой вкус, специи, какие вы любите. Я добавлю соль, перец молотый и кориандр. Так вот, закидываем наши говяжьи ребра прямо в афганский казан. Немного воды добавим, чтобы это у нас все тушилось. Так, добавим еще чеснока, тоже немного. В данном случае чеснок послужит нам некой специей такой. Представляете, тут же все готовится под давлением в афганском казане. И специи, тот же самый чеснок, мясо, они раскрываются по-другому. Тут совсем другая химия происходит внутри, так как блюдо готовится под высоким давлением. Поэтому все, что готовится в афганском казане под давлением, дает x2, x3 на свою насыщенность вкуса. Один помидор, мягкий спелый помидор, тоже закинем в афганский казан. Затягиваем наш афганский казанчик вот так вот. Кстати, знаете, я думаю, многие из вас заметили тот момент, что когда я готовлю что-то на своем канале, какой-то видеорецепт, то я думаю о том, что человек, который мой зритель, сможет ли его повторить. И вот мне очень важно, чтобы человек, который смотрит мои видеорецепты, с легкостью мог взять и дома приготовить, повторить полностью за мной этот рецепт от и до, насладиться тем, что получилось, и почувствовать себя тоже поваром, чтобы его домашние его похвалили, сказали, какой ты молодец, настоящий профессионал. А он про себя подумал, вот Мухаммад, не зря я на тебя подписан. Так что подписывайтесь на канал Шеф Готовит обязательно. Оставляйте свои чудесные комментарии, ставьте лайки, как там принято говорить, палец вверх, и все будет у вас в жизни очень вкусно. Ну, я так думаю. Точно так же, только на костер. Окей? Я, конечно, тоже сейчас мог развести костер. В 1000 раз я это делал, вы все это видели. Но сегодня получилось так, что дрова закончились, а мы забыли их купить.
Ну а так как вы сейчас где-то в лесу, скорее всего, я думаю, у вас проблем не будет с дровами. Точно так же ставите на огонь и ждете. Сколько ждете? Ну, я думаю, 1:20 хватит вот так. Главное, проверяйте, работают ли вот эти вот клапана. Сейчас, наверное, многие подумали, почему это главное, проверяйте, работают ли эти клапана. А что, если они не работают, наш афганский казан от давления взорвется и лопнет? Не, такого не будет. Вот тут есть такая вот красная вот штучка. Это слабое звено. Если вдруг клапана у вас будут в засоре и не будут работать, казан не взорвется, он не лопнет, никто не пострадает. А вот это слабое звено, оно вылетит, и все давление воздуха будет выходить отсюда. Пока наше мясо готовится, мы помоем что? Мы помоем наши помидорки, нарежем огурчики, нарежем лук и подготовим к плавке сыр чеддер. Так, наши помидорчики помыты. И хотелось бы, знаете, что сказать? Я периодически замечаю, что некоторые зрители пишут в комментариях: Мухаммад, а конкретно в каком городе вы проживаете? Так вот, отвечаю, я проживаю в Республике Дагестан, а город наш самый быстро растущий по численности населения – это город Каспийск. У нас тут очень красиво. Люди любят не только вкусно покушать, но и красивые дома. Я уверен, что туристы, которые к нам приезжают, это заметили. Поэтому хотелось бы познакомить свою аудиторию с очень полезным каналом Good Wood, так как я сам очень люблю контент этого канала. Если вас интересуют секреты строительства загородных домов, я бы хотел вам рассказать про 8 основных уловок строительных компаний. Современные тенденции в строительстве. На данной кровле уложен грунт, на котором дальше будет прорастать газонная трава. Или вы хотите узнать, как строят в других странах, например, в Японии. В Японии таких выставок чуть ли не сотня. Америки, Финляндии. То Александр с канала Good Wood рассказывает, как строить. Вот это прям, такая самая крутая фишка сейчас. Он очень известный человек в строительстве и периодически проводит интересные интервью с известными бизнесменами. Когда мне сказали, что у тебя 6-этажный деревянный офис, я сказал, конечно, да, с удовольствием приеду. Или людьми, построившими уже свой дом, чтобы поделиться их бесценным опытом. Для чего мы это делаем? Для того, чтобы понять, какие были, возможно, допущены ошибки, чтобы мы их не повторяли, и самое главное, чтобы вы их не повторяли. Подпишись на канал Good Wood по этой подсказке или по ссылке в описании, и ты узнаешь о загородных домах и их строительстве все. Ну а мы продолжаем. Куда бургер без лука, скажите, пожалуйста. Вкусный бургер, вкусный бургер. Вкусный бургер, чтобы был, огурцы должны быть вкусные, мясо должно быть вкусное, булочка должна, все должно быть вкусное, каждый ингредиент. А ингредиентов у нас немного. И каждый из них очень вкусный. Ну как может из этого получиться невкусный бургер? Итак, для размышляющих. Выбирайте каждый ингредиент тщательно, чтобы он был вкусный. Вкусный помидор, вкусный лук, огурец хрустящий. Тогда бургер у вас будет вкусный.
Обратите внимание, как я режу помидор. Где-то вот таким вот сантиметровым слоем. И как дохожу до вот этой вот жопки, так выразимся, то нарезать прекращаю. Это мы тоже не выбрасываем. Это можно сделать из этого салат или же просто покушать. Спелый, красный, вкусный, сочный помидор. Лук, огурцы, маринованный, хрустящий помидор, нарезанный, готовый. Подготовим сыр. Это чеддер у нас. Взял вот такой вот в пластинках. Думаю, он хорошо должен расплавиться. К нему добавлю немного сливок. Только что ко мне позвонил Асадулла и сказал: открой калитку. Пойду открою. Друзья, смотрите, кто к нам приехал. На бургеры, тем более на такие, он не мог не приехать. Честно сказать, очень давно хотел, брат, попробовать твои бургеры. Если хочешь, можешь поздороваться. Всем ассаламу алейкум, добрый вечер. Добрый вечер. Нет, ты должен, знаешь, как сказать, Асадулла? Доброго времени суток, потому что кто-то, может быть, ночью смотрит наше видео. Пришел в конце, там, я не знаю, трудового рабочего дня, сделал домашние все свои дела, уделил время семье, лег и перед сном включил наш видеоролик. Всем доброго времени суток. Красавчик. Поехали. В общем, Асадулла, пока здесь у нас не густо. Почему? Потому что, видишь, что здесь есть? Помидорчики, огурчики там. Это Что такое? вода. Пить хочешь? В общем, смотри, Асадулла. Мясо у нас готовится, томится. Это сыр. Сейчас мы сюда добавим сливки. Хорош. Ничего, это уже чувствуется, уже какой-никакой опыт есть. Я думаю, столько сыра нам хватит. Бургер с сыром не испортишь. Это точно ты сейчас сказал? Серьезно? Да, смотри, какие булочки. Я говорю, я мог сам их приготовить, Асадулла. Но зачем? Они же не сомневаются, что я могу булочки приготовить. Зачем сейчас я буду себя мучить и их мучить? Знаешь, почему их мучить? Потому что они идут на природу. Им где вот эти все булочки, тесто все делать, выпекать? Они идут на природу, пойдут купят в магазине хорошие булочки, правильно? Выберут. Конечно. Ты одобряешь это? Да, но я сразу скажу, 3 бургера я сегодня кушаю. Ты у нас поправился, Асадулла. Ага. Ты на диете. Поэтому ты должен 1 бургер съесть. Нормально ты вырулил, нет? Да, не, сколько хочешь, столько съешь. Все хорошо. Порежем аккуратно булочки. Эти булочки откуда? Я купил их в пекарне. Хорошие булочки. Так отдельно продаются, да? Отдельно от кого? Я чистому. Так сказал, как будто кто-то от матери отделил. Не, имеется в виду, но... Без котлеты и вот этого все? Он не сладкий, да, не получается? Нет. Я в шоке. И что их кто покупает, ходит? Имеется в виду, ну, бургеры что делать, чисто покупает, да? Нет, почему не только бургеры? Булочка, можно просто, брат, ее покушать. Там, с сыром, с хлебом, я не знаю. Ну, булочка с сыром и с хлебом. С хлебом. Я, прикинь, даже не знал. Так, булочки мы нарезали. Вот чтобы вы понимали, о чем я вам говорил. Вот булка, да? Вот булочка. Размер мне ее подходит. Вот посмотрите, какая она мягкая. Очень мягкая. И вот чувствую я, она вкусная. Тем временем прошло где-то час 10 с момента, как наше мясо готовится. Я предлагаю уже его снимать.
Асадулла, возьми, пожалуйста, вон ту миску, туда мы будем чистую мякоть от костей отделять. Горячая. Опа, вот так сделаем. И вот. Оп. Так. Смотрим, что у нас получилось. Какой нереальный запах. Это запах говядины с помидором, чесноком и специями. Смотрите, друзья, берем 2 вилки и прежде чем попытаться открыть эту крышку, спускаем давление полностью. А иначе, знаете, что получится? Иначе все здесь будет в соке говяжьем. В том числе и вы тоже. Ты так, Да. ты так пробовал, да, открывать? Не ровно так. В общем, я не до конца дождался, пока весь пар выйдет. Ага. И открыл, и суп, короче, вылетел. Но это осталось за кадром. Это что за бомбовый аромат? Опа. Косточки убираем. Такс. Там косточка не упала нигде? Что-то, по-моему, вот. Просто посмотрите, друзья, на это. Опа. Горячая. Это мясо сколько варилось здесь? Хороший вопрос ты задала, Садула. Это мясо варилось где-то час 10. А это в афганском казане. А чтобы вот такой результат был в кастрюле, оно должно вариться где-то часов, 6, наверное. Ты не поверишь, я тебе за салат хотел сказать, вот как раз ты когда сказал час 10, я хотел сказать, вот дома, наверное, часа 3-4. Больше, мне кажется, больше. Брат, я думаю, что 5-6 часов на самом деле, потому что, вот, я не знаю, вот целый день дома, наверное, надо варить это мясо. Моя ошибка в сегодняшнем видеорецепте, знаешь, какая, Садула? То, что мало мяса взял. Ну, оно, знаешь, оно в размере прям так. Ты, походу, чисто на меня рассчитывал. Да, чисто на тебя, брат, и всё. Так, добавляем прямо сюда соус барбекю. Соус барбекю, я думаю, многие из вас с ним знакомы. Вы можете сюда добавить и шашлычный соус тоже. Можете и барбекю, тот, который вам нравится. Можете сделать кисло-сладкий томатный соус. Опять-таки на ваш вкус. А можете просто повторить все за мной. Дальше берем 2 вилки, друзья. И вот такими вот нехитрыми движениями немного волокна наши разделяем. Но я хочу, чтобы сегодня не прям чисто такие одни волокна были, а чтобы такие кусочки чувствовались тоже. Поэтому прям сильно не буду в волокна его перемешивать. Я знаешь, еще что хотел спросить? А в чем разница вот в афганском казане мясо варится и дома, например? В чем разница, если там вода? Ну, в чем разница? Вот, что она делает, афганский казан?
Там вообще другая история, Асадулла. Вкус будет другой, консистенция у мяса получится другая, плотность другая, понимаешь? Почему? За то, что она закрытая? Под давлением готовится. Ну и, соответственно, скорость приготовления тоже. Тебе эту крышу кто делал? Крыша в беседке? Да. Крышу в беседке, у меня же отец, он прораб. И у него много товарищей, которые занимаются там кровлей, фундаментами полностью. Ну, может дом подстроить под, я не знаю, под ключ. Мой отец. Это он по профессии прораб. А так многие его знают как Big Chef Cooking, да? Человек, у которого миллионная аудитория в Ютубе на канале. Так вот, интересная тематика строительства, да? Да. Вот как раз в этом ролике я своей аудитории рекомендую канал Goodwood. Там полностью про очень интересный такой строительный контент. Кстати, я думаю, твой отец тоже смотрит этот канал. Я думаю, да, у него заходишь, этот YouTube или ты думал, одни вот это бывает, то, что со стройкой связано. Пока плавится наш сыр, кстати, на медленном огне, подготовим булочки. Что мы сначала сделаем? Возьмем соус. Я взял специальные, бывают в супермаркетах соусы для бургеров. Я не знаю, пользовались вы ими или нет. Я пользовался. И этот соус мне знаком. Вы можете почитать отзывы за разные соусы. Или же взять интуитивно самый дорогой и как бы не ошибетесь, я думаю. У меня соус, который предназначен чисто для бургеров. Я вам еще рекомендую читать составы обязательно. Сейчас нанесем на основу булочки соус. Как твое настроение? Чего хорошо? Ты в предвкушении, да, Асадулла? Да. Так, смотри, Асадулла. Соус мы добавили. Постарались сделать это равномерно, максимально, да? Вот сюда чуть еще добавим. Неплохо плавится, да, сыр? Да. На медленном огне, повторяю. Вот так аккуратно перемешивая, Асадулла. Не прям резко, а вот так вот. Понял? Вот так плавно. По часовой стрелке или по часовой? Обязательно по часовой. Огурчики. Огурчики нужно было поставить сразу сверху соуса, но я забыл. Так тоже можно, ничего страшного. Поставлю по 2 штучки, как Макдональдс. А ну, покажи. Хорошо, Асад. Все-таки вот это есть профессионализм в тебе. Талантливый человек, Асадулла талантлив во всем, даже. Да. Вот такой вот сыр у нас получился. Вот такой вот у нас сыр. Ну, сюда побольше. Быстро сыр застывает, конечно.
Что скажешь? Я даже не ожидал, что так получится. Так, давай не будем, у меня уже слюнки текут. Я сегодня не ел ничего. Я тоже. Серьезно? Да, когда ты мне сказал сегодня съемка, я сказал, все, целый день голодный, пойду к нему. Асадулла, это же по типу случайно ты сюда пришел. Я шучу. В общем, сходи в холодильнике, холодная есть Кока-Кола. Сейчас. Так, сейчас будет вкусно. Так, салфетки, асадуа. Сейчас тарелки тоже дам. Держи. Ничего сложного. Вы все видели, как я легко это приготовил, без всяких заморочек. Просто взял и сделал. Уверен, что у вас тоже получится. Ну, а тебе, Асадулла, и мне, и нашему оператору приятного аппетита. Этот фильм, помнишь, Рокки Бальбо? Да. Рокки Бальбо, где он вот так ставился, да? Да, Уже да. кепку переворачивал вот так. Я то же самое, только когда кушаю. Так, пробуем, друзья. Пробуй, Асадулла. Ну, какой бомбовый. Бисмилля. Бисмилля. Это что за нереальный вкус, скажи да мне. Я сейчас как наслаждаюсь. Честное слово, вот такой вкусный бургер я не помню, что я кушал. Именно что без котлеты. Я ел с рваной говядиной бургер, с рваной курицей. Он такой вкусный, я еще не Честно пробовал. сказать, вот мясо вот очень такое, знаешь, Нежное. Нежное, это, наверное, за то, что в афганском казане, да, готовился? Ну да, оно там муленое мясо было. Очень вкусно. Мне так сильно вкусно, у меня, блин, аж глаза заслезились. Если вы на это видео лайк не поставите и не напишите свой комментарий, вот реально обижусь. Есть такое выражение, что все гениально просто. На самом деле это очень простой рецепт и очень вкусный. Я очень удивился, насколько получилось у меня вкусно. Я думал, предполагал, что будет круто, но не до такой степени. Обязательно пробуйте это приготовить где-нибудь на выезде, на природе. Всегда на природе еда вкуснее. А на этом, друзья, наше замечательное вкусное видео подходит к концу. Не забываем свои щедрые лайки, свои хорошие комментарии. Я очень люблю их читать.
И обязательно я вам настоятельно рекомендую перейти по ссылке в описании и подписаться на канал Goodwood. И передайте ему привет от «Шеф готовит» от Мухаммада. Я думаю, этот контент очень вам зайдет, потому что там безумно много полезной информации. Александр большой молодец, проводит такую хорошую работу. Вам не нужно там оплачивать какие-то курсы, чтобы узнать какую-то информацию. Человек делится совсем бесплатно. А самое дорогое сегодня что? Это наш опыт. Он делится опытом и знаниями, друзья. Переходите, подписывайтесь на канал Goodwood, ссылка в описании. Мы не говорим «до свидания», а говорим «до новых встреч». Он много разговаривает, но редко сюда приходит. Почему? У меня сейчас в последнее время столько дел было. Давай, хорошо, на следующем видео мы заедем к тебе и покажем, что ты там делаешь. Покажем? Хорошо, давай. Серьезно? Да. Все. Всем ассаламу алейкум. До свидания. Намного вкуснее. Конечно, Асадулла, это профессионал, брат. Да? Профессионал. И шишечка мясо очень такое бомбовое.